Так, ну что, ребята, привет. По просьбе Леши, опять же, по моему ему предложению, снимаю свою новую квартиру. Купили мы ее 2 года назад, 8 месяцев шел ремонт. Ну, начнем, как говорится, по порядку. Не спеша, обойдем все. Вот, значит, мы поменяли дверь. Это счетчики. Заходим. Как говорится, милости просим. Будем все осматривать. Дверь изнутри выглядит вот так. Закрывается очень мягко. Прихожая у нас здесь обшита вагоночкой. Такой вот. Крючочки. Ну, все культурно. Зеркало тут нам ребята облагородили. Вот так вот красиво сделали. Так, здесь у нас пол плитка. С этой стороны у нас блок автоматов. Это у нас телефон проведен таким вот образом, оптиковолоконкой. У прежних хозяев был подключен интернет, но мы от него отказались. Здесь выключатели, розеточка. Значит, спот здесь включаем в коридоре. И здесь. Вот это выключатель двойной. То есть можно включить здесь, а выключить там. И наоборот. Вот это прихожая. Ну, пойдем изучать квартиру. Значит, вот это у нас детская. Полы здесь везде ламинат. Все эти старые полы деревянные вскрывались, потом перестилались, выравнивались по лазеру, стелилась фанера, и потом вот ровно абсолютно ложился ламинат. Потолки все натяжные. Ну вот так вот. Здесь такая панорамка. Это такая детская комната. Розеточки. Кстати, когда у нас ремонт делали, я нашему электрику пожаловался, что нам катастрофически не хватает розеток. Но нам их тут натыкал огромное количество. Так, выход на балкон. В моем предыдущем видео все это есть. Это козырек. А вот этот вот кусок вагона, это наш гараж, который нам достался вместе с квартирой. Мы его используем в качестве сарая, так как машины у нас нет в нашей семье. Мы живем вдвоем с женой. Ну, вот в качестве сарая мы его используем. Вот эту дверь делал также мой сын. Он же делал козырек. Он занимается пластиком. Так, это у нас биметалл радиаторы. Подводка вся спрятана за гипсокартоном. Система отопления тут с верхним розливом. То есть идет труба по подъезду наверх, на чердак, а потом уже идет сверху вниз стейки. Так, вот такой коридор. Споты вот такие. Отделочка стен. Широкие такие плинтуса здесь в коридоре. Все это ламинат. Ну, пойдем дальше. По очереди осматривать. Так, вот это вот у нас спальня. Здесь также стоит двойной выключатель. Вот. Отсюда включаем. Отсюда выключаем. Ну, вот так удобно. Так, вот это у нас мебель. Но это скорее не спальная, а гостевая комната. Здесь вот такое панно. Был у нас шкаф-купе, но мы от него отказались. Нам сделали вот такой встроенный шкафчик. В общем, такой довольно аккуратно красивый. Также биметалл радиаторы, панно. Стенка также здесь кирпичная, оголенный кирпич. Вот, кстати, у нас шкаф-купе стоит, не знаю, что с ним будем делать. Вот эту мебель недавно взяли. Кровать, тумбочки, кресло. Ну, вот такая вот спаленка. Дальше. Вот это у нас кладовка. Как я сказал, свет мы можем выключить здесь или включить. Очень удобно. Так, посмотрим кладовочку. Вот у нас я свет включил в кладовке. Вот такая кладовка. Она была меньше по размеру. Вот эту стенку немного сюда ближе перенесли.
Тут были два деревянных таких, как это, полки такие. Ну, такие, все это было довольно поганенько. Так, это у нас картошка, лук. Тут полочки вот такие сделаны. Это оргтехника жены. Она у меня человек занятой. В общем, понятно, да? Вот такие полочки. Здесь у нас морозилка. Тоже недавно взяли. Час я мучился, не мог понять, как перевешивается вот эта дверка на эту сторону. Была она на той стороне. В общем, оказалось, что вот здесь сзади надо открутить 2 или 3 винта. Снимается вот эта панелька. И крышка, она в пазу, она просто съезжает вот сюда. И вот здесь вот переставляется кронштейн. Это бирюса. Ну, кому интересно. Так, ну, в общем, вот такая кладовочка. Так. Здесь у нас еще одна спальня. Напротив этой. Так, тут у нас комод. Телевизор. Стены отделаны вот таким вот цветом. Здесь тоже панно такое. Мебель. Комод недавно взяли. Торшерчик. Вот, ребята, зеркало сюда повесили. Торшеры вроде как отошли, но на самом деле очень даже уютненько. Здесь вот так вот, если приглядеться, вот такие вот обои с такими вот птичками. Довольно красиво. Ну, также ламинат тут. Телевидение у нас заходит вот через вот этот блок. Отдельно для него пульт. Очень удобно, кстати. Программы можно смотреть. Эти программы передач, все дела. А вот тут везде у нас розеточки также. В общем, Миша нам не пожалел. Кстати, окна мы менять не стали. Нормальные окна от прежних хозяев достались. Так, пойдем дальше по прихожей. Теперь в сторону входа. Это вот тоже стенка сделана кирпичом. Кстати, вот в этой спальне кирпичная стена у нас, ну, не выразили кирпич. Все зашили гипсокартоном. В прихожей вот у нас, это наши внучки. Это вот этих двух товарищей вы можете видеть на моей аватаре. Это мы с моим сынулей катаемся на Медео. Вот поближе. Тот, что побольше, это я. Так, а вот теперь самое интересное. Самое интересное это у нас, конечно, кухня и санузел. Да, сначала на кухню зайдем. Так, тут у нас плитка. Это уже не ламинат, это плитка. Ребята тут работали серьезная фирма, у них поставки. Так, вот дверь тоже. Вот такое матовое стекло. Дверь. Давайте свет включим. Здесь сразу в санузле включим. Вот. Тоже кирпичная стенка. Тут розетки. Там розетки. Акриловый стол. Вот такой огромный заказали, сделали. Вот это полочки. Это у меня жена очень любит вот эту всякую вот такую вот эстетику. На шпильки сверлили, насаживали. Ну, думаю, красиво. Так, тут вот также биметалл. Шторку вот такую поставили. О. Классная жалюзи. Мебель заказная. Делали по заказу. Это варочная поверхность Samsung. Вытяжка. Дом строился в 50-х годах. И раньше тут в каждой квартире стояли печки. Потом печки снесли. Даже фундамент под полом мы нашли, когда вскрывали пол. А дымоходы остались. Вот этими дымоходами мы воспользовались. Поставили вытяжку. Вытяжка работает вот таким образом. Раз. Тут включается у нас свет. А тут включается вентилятор. Классная штука.
Так, тут угловой шкафчик висячий. Раковина. Извиняюсь за посуду. Сам пришел только домой. Жена не помыла. Видимо, куда-то быстро ускакала. Так, тут у нас духовочка электрическая. Телевизор. Там еще розетки. Кстати, все дверки. Все на доводчиках. Все на доводчиках. Кафель здесь сделан вот такой вот под шоколад. Очень красивый. Но все это фирма. Это ребята тут такие серьезные работали. Это мой магнитофончик. Тут тоже второй блок на телевизор стоит. Холодильник. Да, люстра. Такая вот. В принципе, все. Как бы тут больше ничего интересного. Пойдем смотреть санузел. Тоже у нас довольно интересный. Так, начнем отсюда. Здесь у нас сделали нишу. В нише стоит стиральная машина. А здесь газовый котел. Как? Не котел, а колонка газовая. Работает таким вот образом. Включаем горячую воду. Включился. Показывает температуру. Можно регулировать. Поначалу, конечно, когда мы смотрели квартиру, для меня было дико видеть эту колонку. Ну, а когда привыкли, оказывается, отлично. Так, ванна акриловая. Здесь вот такой вот отделочка. Люстрочка вот такая. Тоже потолок натяжной. Раковина. Вот так вот подведено все. Очень культурно. И здесь сделана вот такая как бы полочка. Но сюда приходит стояк холодной воды снизу. Здесь также розетка и вытяжка. Вытяжка идет туда. Стояк канализации. Там стоит вентилятор. Вот эта вся фурнитурка под старинную бронзу. Здесь крючочки. Да, вот это вот шторку здесь недавно вешали. Здесь также под бронзу крючочки сделаны. И еще нам сделали теплый пол электрический. Включаем. Можно программировать. Можно в ручном режиме. Я поставил максимум 50 градусов. Отлично включаешь, нагревается. Пол теплый. Греется пол возле унитаза и вот здесь возле ванны. Сколько я сам поставил унитазов, но вот такого сам никогда не ставил. Вон, куда шланг подключается. Вот так же все закрывается. Вот такая вот у меня квартира. Ну все, ребят. И все, пошли по кругу. И пришли опять в прихожую. Все, надеюсь, понравилось. Леша, я твою просьбу выполнил. Пиши.